Всем здравствуйте. Я автор канала Ретиам. Говорю, что я записываю на голом энтузиазме, то бишь без сценария. Так что видео могут быть запинки, какие-то шумы, потому что у меня микрофон говно, да. И хочу я... Ой... Первая запятая. Выдохну. Скажу, что это для меня формат новый. Ну, лично для меня новый, в целом Ретиам. Для канала Ретиам. Ну, в общем, вы поняли. Хочу я поговорить сегодня о будущем канале. Так как я сейчас делаю масштабный ролик, в котором будут использоваться русифицированный мною шаблон, найденный в ВК. На просторах ВК. Ну вот. И хочу сказать, что у меня на руках есть альфа-версия с жуткими грамматическими ошибками, но она показывает первую главу, а точнее концепт масштабного ролика. И хочу я это продемонстрировать вам, а потом поговорить о несколько интересных новостей для что у меня вообще происходит в жизни, чтобы вы понимали, что да как сейчас будет с каналом. Может быть, я его заброшу на 3 месяца, а может быть, я наконец-таки доделаю ролик, который будет качественней, на голову выше всех предыдущих моих роликов, но я не гарантирую, что он будет, конечно, таким, но все же я постараюсь кровью и потом сделать его таким, каким я хочу. И да, скажу вам, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, комментируйте, ведь я стараюсь для вас со всей душой, ведь я творческая личность. У меня много фантазий в голове. И вообще, в общем, перейду к альфа-версии. Ой, извини. Так. Вот, собственно, та часть, которая... Вот тот самый альфа-версия. Приступлю к показу. Да. Так. Хочу сразу оговориться, что все происходящее происходит в моем лоре, который я, собственно, разрабатываю и показываю в некоторых своих роликах. Вот. Продолжаю. Не пизжу.
Ну, в общем, вот, я вам показал альфу-версию. Да, вы можете сказать, что я так сильно запинываюсь, потому что, ну, скажете, что я какой-то школьник. Нет, я уже давно-давно студент, закончил первый курс, да. Ну, теперь я хочу поговорить о самом таком, скажем, трудном периоде в канале, который начался еще, конечно, зимой 23-го года, потому что у меня тогда случилось первое выгорание. Я не мог заниматься каналом так сильно, как я мог бы, ввиду своих сил. В общем, хочу вам сказать, что сейчас я хочу опять как-нибудь возродить канал, но ввиду того, что сейчас лето, я очень хочу отдохнуть. Я опять поехал в родное свое для себя село, где у меня там друзья, и ввиду этого я не сижу за компьютером, ну или сижу за компьютером, но играю в игрушки. Ну да, скажете, что я не занимаюсь роликами, но еще ввиду того, что у меня какие-то такие вот странные проблемы с фотошопом. Он у меня чисто жрает гигабайт. Представляете, вот просто сижу себе, ничего там, ну, работаю над роликом, на видео, стараюсь для вас. Хоба! 9 гигабайтов, хотя было 60. Понимаете, вот бывает такое. Так вот, сейчас я хочу вам сказать, что я стараюсь вот именно сейчас как-то продвигать. Ну, хотя, да, видите, как я стараюсь, конечно, ни хера не делаю. Но я в своей голове продумываю. Сейчас я даже почему-то вот перед созданием этого ролика я продумываю создать какой-то проект, где я хочу участвовать как сценарист, потому что у меня есть задатки писателя. О чем это вообще проект? Я придумал, ну, да, можно так сказать, я придумал мистический постапокалипсис сеттинг. Он, можно сказать, скрещивает скрещивает ядерный постпанк, но он и забудем, что я сейчас оговорился, что я сейчас запнулся. Скажу вот четко и понятно. Он мистический постапокалипсис имеет в себе ядерный апокалипсис и, так скажем, мистический, ну, в общем, вот мистику, эзотерику, вот что-то вот такое. В общем, интересное. И сейчас я задумываюсь найти, ну, хотя, может быть, я опять найду команду и на Газадум создать игру, где я как сценарист хочу создать не трэшовый, не кринжовый, не стыдливый сюжет, а вполне проработанный сюжет с диалогами, с хорошими механиками, создать тот проект, где игроку реально будет интересно его проходить, как и Киберпанк. Но не на уровне Киберпанка. Я понимаю, если я и найду людей, но это будет максимум 6, ну максимум 2-3 человека. Это, конечно, не будет как на уровне Киберпанка и того всего, но я хочу создать локальный шедевр. Как и масштабный ролик, который будет уже полноценно в моем стиле. Так как я отошел от концепции ТНО и просто, собственно, начал создавать в креативной для себя атмосфере. Так вот, хочу вам всем вот пожелать хорошо отдохнуть в последние месяцы лета перед учебой. У кого-то будут в дальнейшем ЕГЭ,
Может, кто-то уже закончил школу, может, кто-то переходит только в 9 или 8 классы. Ну, а я уже я перейду во 2 курс, а там уже будет взрослая жизнь. Так как уже скоро я буду совершеннолетним, а там уже и до канала будет чуть меньше времени. В общем, я излил вам немного свою душу. Может быть, вы скажете, что я поныл, но нет, я вам вот сказал, что я хотел. И думаю, вы поймете меня, оцените меня и, собственно, посмотрите этот довольно-таки интересный ролик, который я долго продумывал. И, конечно, сценарий был только в голове. Ну, всем желаю хорошего дня. С вами был автор канала Ратям. Ну что ж, ребятки, вот и ролик подошел к концу.